У червоний кут ринга запрошується український отаман Виктор Вихрест. Команда лучше всех собрала, и оплатных Сплотила воедино в себе воинов бесстрашных Братья по духу, ведомых одной цель глаза горят у них жажды боя и стремления Нет ничего радости битвы, на и шагу Любой из них продемонстрирует свою отвагу Команда украинских катаманов уже здесь Живущая по принципам, раз по ноге счесть Заложен в венах этот воинский дух Ведь как имена произносит боялись слух Настроен мощным, они приходят сам И ни один раз разу не сказал, что он устал каждый день до последней капли пота С утра до вечера идет тяжелая работа Понюхавшие пороку, знающие привкус крови Они сбивали кулаки, превозмогая боли Все как один сильные, тут не терпят слабых духов Привыкли верить только делу и не верить слухам Из веры в сердце, под флагом желто-синим Из гордости за казаков они черпают свою силу Дух закален количеством из поединков Как волки они чувствуют соперника слабинку с Друг друга каждый как родного брата уважает и это просто... Рефері у Ринзі Залма Золтан, Угорщина. У синьому кутку рингу – срібний призер чемпіонату Німеччини 2013 року. Нинішній сезон, для якого став дебютним у змаганнях Всесвітньої серії боксу. Німецький боксер Алі Кіді. У червоному кутку рингу – чемпіон України 13-го року.

Ну что, дочекались мы хэвивейту да. справжних супер важких хлопцы. Виктор Выхрест на ваших экранах был 21 рик. Зрист 196 сантиметров. Это было в прошлом году. Вы думаю, растет человек. Макс. Может, еще повыше стал. Ну огромный, конечно, Виктор Выхрест. Многим он очень понравился год назад. Да здесь в броварах да, в тяжелом положении на грани нокдауна. Он выдержал сумасшедшие атаки от соперника, американца Шона Тернера. И в итоге выиграл досрочно. Там рассечение Тернер получил. И бой был остановлен. Ну там пятый раунд. Уже важкий раунд и шов. Потому что таки, мабуть, действительно, так, очень дуже и для соперника цей а Но выхлест не сподобался. Атаками сподобался своей рукой. там суперник был такой, Спочатку і на боксера ми з тобою його не зрозуміли, що боксер зайшов, коли перед вечором такий не дуже маленький, малий величезною вагою. Але ось тоді там, також гармата у суперника була серйозна, але тут Віктор Обережнішим Обережніше за ці секунди, можемо сказати, став. Хоча це перші секунди першого раунду. Його повернув майже рік назад, ми бачили вихвісти. Да, поэтому очень интересно наблюдать за тем, как он изменился за этот год, стал ли он лучше, что там у него с защитой. Ух, ух жесткая двойка. Неожиданно казалось бы, Олег Един ничего особо особого не демонстрирует, да, и уже начал складываться впечатление, что соперник не самый сильный. Но мы видим, он опасен. Це справжній чоловічий спорт, який тоді, як не бокс, так, В'ячеславе? Ну і якщо потрібен цей боксер Соболевському, треба це доводити вже у ринку, тому що ось той бій проти Шона на Тернера був, але ми, звичайно, хочемо, чекаємо нових перемог від Віктора Вихреста. Знову да. ну, ж таки, що у цьому сезоні можемо сказати, якщо в у нас були проблеми із легшими хлопцями, то у цьому сезоні, мабуть, у нас ну, не проблема, але питання із хевівейтом. 23 лютого я вам нагадаю, що повертається програма про футбол у неділю, 23 лютого, така футбольна весна, прийде справжня, на телеканал 2 плюс 2. Тому вмикайте свій телевізор у звичайний час, на звичайному телеканалі для цієї програми вас будемо чекати. Дорожно проводит выпуск. первый раунд. Еще в первом его бою в формате ВСБ мы увидели, что этот парень очень и очень хорош в атаке. Поставленная техника, что называется, но вот проблемы с защитой периодически возникает. Все зависит от соперника, как он будет себя вести. Но главная проблема то, что он по прямой зачастую. Но а как сады может. Ось цю довірку, ось останнє із гонгом, який намагався зараз пробити, Якщо тут, як цвяхів відзабиває. Удар достатньо в нього мощний. Закінчуй боковим на, на витяжці. Не треба йому давати розданець. Зрозумів мені, так? Давай. Ти даєш шифрі. Замахнувся нібито. І тут знайшовся вихрест, конечно, тут же. Підлетів з правого боковим. А, ну а ось якийсь какой... серйозний правый в челюсть. размаху майже не было не было мисс для размаху ну и тому -то... чем-то ситуация похожа да на первый бой выхреста когда он тоже в начале поединка вот пропускал такие шальные атаки от соперника и где-то глаза у него подкатывались даже на секунду но тут же приходил в себя но заставил тогда поволноваться и сейчас тоже выхрест показывает что в общем-то те же проблемы в защите у него, к сожалению, остались. Ну, Вячеслав, ты его же так за первым раундом. Люди на один дар пропустила. Ну какой? То, Будь что який? он держит плохо и да, приходит в себя, это, конечно, радует. Ну, почекай еще, почекай Четыре раунда по Так уж нервово, ну я так думаю, что начинается я просто так... один одного смыкают один на себе, и никто не пробывает так, -так акцентованно. Ну, сейчас вот выхрест неплохо со смещением право боковой провел, э право прямой провел. Ну, очевидно, что нужно работать на дальней дистанции. Виктор выпуск пользоваться своей длинной рукой. Бо ну, я вас хочу запросити приєднатися до голосування за найкрасивіший гол 2013 -го року. В офіційна група програми про футбол в соціальних мережах. Ви зможете обрати вражаючий, наймайстерніший результативний удар. Їх вісім, і кожен, можливо, саме гол цей очікує вашого голос. Ну це щодо справ футбольних. У нас тут ми продовжуємо боксувати проти команди із Німеччини. Ще що головне, Вячеслав, за рахунку 3-1 зробити рахунок 4-1. Логічно, так? Щоб больниці жодного балу сьогодні не привезли до Німеччини із Києва із України. Да, Напевно, що німці на сьогоднішній день у нас четвертую позицію займають, а не менше всіх групі провели поєдинцев.

Проблема есть. Но в атаке я его наоборот. Очередная атака от Выфиста кидается. Рефери тут же останавливает этот бой. Это досрочная победа для Александра Выфиста. Виктора Выфиста. Виктора, Виктора Супер победа. Вторая досрочная для него. Мощнейший супертяж супер тяж. И по всей видимости даже у нас тут техника немножко... Начало давать збоя для сумасшедшей атаки. Еще, еще раз смотрим. Очень тяжелые кулаки, конечно. Кулачища у Вихреста. Ну і так анонсуємо. Сподіваємося, що такими повторами ми анонсуємо майбутню зустріч 22 лютого проти італійців о 22.00 на телеканалі 2 плюс 2. Вячеслав, еще раз. не нема, так запитать, до выхреста? Вопросов нет. К защите вопросы есть всегда, я думаю, к любому боксеру. Ну и то вихрест, как, вихрест. как выиграл выхрест, я думаю, не может не нравиться. Еще, еще раз смакуем последние атаки от нашего гиганта. Ну і також хочеться сказати, що 2 березня на телеканалі 2 плюс 2 історична подія Василь Номаченко буде переписувати історію боксу. Слідкуйте за нашими анонсами. У прямому ефірі ви подивитеся цей супербій з Сан Антоніо. Ну а зараз давайте послухаємо Сергія Вреля. Хоча ми все знаємо. Віктор Ну що, Растьо на сміну братьям Кничко. Виктор Выхрест. Хотелось бы в это верить. Будем на это надеяться. Всего лишь 21 год. Молодой супертяж.